Итак, ребята, перед вами телефон LG LM K420 EMW. Обратите внимание на следующую комбинацию. Заходим в режим номера набирателя и вбиваем, не совсем удобно снимать с руки, 29.45, решетка звездочка, 420, решетка блокировка сим USIM. вот как видим пин-код для разблокировки сети сим-карты попытка разблокировки 2 из 10 то есть счетчик тинкнул и осталось у нас уже грубо говоря 9 попыток из 10 Изначально аппарат покупался в Венгрии, но залочен на польского оператора. И сегодня будем пользоваться софтом, таким как OctoPlus, коробочкой. Не часто приходится пользоваться программаторами, но в данном конкретном случае я думаю, что неизбежность его использования. Очень близка к 100 процентам, я уже заранее включил отладку по USB, и соответственно, сейчас буду пробовать с помощью кредитов разблокировать данный аппарат, чтобы он увидел SIM. Сейчас, как видите, Треугольничек и сети нет у нас. Далее все внимание на экран монитора. Запускаем установщик драйверов, а именно LGE Mobile Composite USB Device. И ждем, пока они загрузятся. Далее запускаем. Сам OctoPlus LG Tool. Полезную информацию закрываем. Переходим во вкладку Support Options. И здесь я проверяю наличие кредитов на моем балансе, поскольку для того, чтобы разлочить данное тело, снять симлок, разлочить от оператора, нам нужно иметь на балансе 100 кредитов. Покупал кредиты через человека, через сам GSM сервер было бы дешевле, но немножко долларов отсыпал парню, пускай купит себе шоколадку. Так, забиваем логин. Логин, пароль он мне тоже прислал. И забиваем пароль. Нажимаем «Чек баланс», проходим авторизацию и видим на вашем балансе 100 кредитов, что есть хорошо. Далее переходим во вкладочку LG MTK, выбираем модель K420EMW, как в настройках написано самого телефона и нажимаем кнопочку «Unlock». Далее софт говорит нам от выключить телефон, зажать кнопку громкость сверх, подождать 10 секунд и подключить USB кабель. Правда ради, без вот этих драйверов, которые были установлены, что я в начале ролика вам показывал, аппарат переходил в download мода. Как только я их Установил, аппарат не включается, то есть картинки никакой нет, но тем не менее, аппарат видимо увиделся. ИМей, Bluetooth Unknown, Wi-Fi Unknown, показывает неизвестные ему Bluetooth и Wi-Fi. Далее, ваш баланс 100 кредитов, софт показывает. И говорит, вытяните кабель с телефона и подключите телефон опять. Программулина думает. Тоже ей делать, разлачивать или не разлачивать данный аппарат? Думает, думает, и наконец-то видим, пошла загрузка лоадеров. сохранить нам бэкап. так бэкап сохранен а далее у нас пошло стирание под 1 под 2 под 3 под 4 и фон successfully unlocked то есть, э, телефон успешно разлочен. Sim-лог снят. Так ли это свидетельствует ли логи программатора действительности? Сейчас мы включим аппарат и посмотрим, убедимся сами, что действительно это не фейк. И у нас все сработало как надо. Убиваем инфоцентр. Все. Все разлочено. На этом. Водофон, На Думаю, проблему данную решили. Настройки. система о телефоне. Как видим, 10 LGK420 EMW. Так называется моделька. На этом все. До новых видео. Увидимся. Но еще подскажу, сколько стоил сам разлог данной истории всей какая же стоимость данной операции будет для меня при наличии Октоплюса. Заходим на сайт GSM сервер и смотрим серверные кредиты Октоплюс. Цена одного кредита составляет 3 гривны 85 копеек. Далее, читаем описание внимательно. Прочитайте перед тем, как сделать заказ. Минимальный заказ 50 кредитов. То есть, чтобы купить кредиты, минимальное число э, покупки 50 кредитов. То есть, 1, 20, 30, 40 э, вам команда GSM сервера не, продадит, не продаст. 3.85. Переходим на сайт Сателлит All где я зарегистрирован. И вот уже для меня этот кредит становится 3.58, что немножко становится интересней. Далее переходим на обменник. Онлайн калькулятор обмена валют. 385 гривен. Это 14,5 с половиной доллара. Если со скидкой, как у меня, поскольку я давно зарегистрирован на GSM сервере, 358, уже 13.46. Ну, на доллар дешевле получается. Немножко интереснее выходит цена. Сколько брать за разлочку данного телефона с клиента зависит уже от вашего шкурного интереса и как вы договоритесь с заказчиком. Еще такой момент. Аппарат никаким образом не хотел подключаться, пока не были скачаны следующий комплект драйверов. LG Mobile Driver VHQL версия 4.2.0. После этого они были установлены на операционную систему windows 7 64-битную потому как на том же самом черном форуме форум gsm хостинг мы видим к 420 mv can i unlock this version мы видим попытки коннекта здесь checking security ok Reading Petition Hawk Love Error Выбивает И следующая надпись Если интересная Please disconnect cable Power pan off count. Connect P999 Кабель With 910 кОм С 910 кОм резистором ну что я вам скажу, кабель вам этот не понадобится, он идет в комплекте плюсах, кто берет full комплект, там в коробке идет набор кабелей. Вам достаточно будет обычного Type-C кабеля, при условии, что вы скачаете, повторюсь, опять-таки LG Mobile Driver, который, комплект драйверов, которые я указал. Это более новые драйвера, и благодаря им телефон подключается. Далее, читаем внимательно логи на том же самом черном форуме. Видим следующую надпись. Так, connect, connect, check in security, flash, write security, to perform unlock operation, you need 100 кредитов. То есть, для того, чтобы разлочить данное тело, нам понадобится 100 кредитов. Или же 385 гривен, или же, грубо говоря, 15 долларов. Фонд successfully unlocked. Вот. Достаточно довольно-таки недавно, ну как недавно, около года поддерживается эта модель. плюсом И команда отрабатывает на ура, за что им большое спасибо. Потому как через людей, с которыми я сотрудничаю купить коды не удалось. Сказали, что кодов для разлочки данного аппарата нет в базе. Но, как видите, с коробкой Эктоплюса проблемы были решены. Поэтому уверять или заверять в том, что программаторы не нужны, это такое себе утверждение которая не основана ни на каких а, доказательствах. И данный ролик этому там, этому подтверждение. На этом все, пока. До новых видео увидимся.